Ура! Мы отмечаем двойной праздник и День города. Вот такая тусовка. Наталья Николаевна. Ура! Давай меня тоже на фото. А я на фоне салют получилась, Анжела. Да. Наверное, не очень. Сейчас посмотрю. Ух ты, красиво. Сердечки. Подальше меня, сама подальше отклони. Видишь, сердечки? Да, Какой каждый раз какой-то новый салют. Ух ты.